30 человек в классе, да, да, где он был. Так, я 15 человек сразу отсадил в другую сторону, потому что они только мешали. А 15 сидели. Кстати, один из них, его, так сказать, коллега, они вместе сидели, все, это самый Кирилл, он закончил медицинский институт, выполнил первый разряд, он уже вы, был второй разряд выполнен, а после института он ко мне пришел, позанимался пару лет, там, индивидуально с ним занимался, выполнил первый разряд, а сейчас уже он мой личный, это самый врач, ну, ну личный как в семейный. Да, да. Вот так, ну вот. Ну, короче, так, что, что мне понравилось, Снёк, что он никогда не... Э не принимал все, что я ему говорил, так вот без, без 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 робота, понимаешь? А вот так. А я говорю, а тут нет. А мы, давайте посмотрим так. В общем, короче, есть доточный, короче, да? короче, он такой все настырненький старался... такой был. Да. Чего, чего? Дотошный, до всего пытался дойти сам, да? Да, да, понимаешь, ну, mm. я тебе не могу так сказать, он там был малой еще тогда, в 11 лет он уже был коньотом мастера, поэтому я тебе, ну, сколько ему было, сейчас скажу, он 91 -го года, он да. пришел 8 2005, лет, 2005, так, 8 2005, лет да. пришел, ну, 8-9 лет, когда он, шел он, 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 он со мной очень не очень сопротивлялся, но никогда он не принимал все то, что я ему скажу, вот, вот. Вот и все только, только так и надо. Нет, он мы с ним всегда спорили понемножку. Потом, конечно, я его уговаривал. Вот. Ну так уже понимаешь, все-таки есть был разница. Так. Ну и потом он рос, рос. Он, ну, какой общительный парень, он, то, что надо. Единственное, что он, он регулярно ходил на занятия. Так, он регулярно ходил на занятия. Вот, вот еще и занимался в этом самом, в школе, в гимназии, так, занятия. Поэтому он перерос своих... Так, Владимир Алексеевич, пропадайте. Что ему не а Да, да, сейчас, сейчас уже слышно. Перерос своих... А, да, бабаль, ему... Да. да. А, ну, что это знает. Да. Ему не... Я говорю, перерос он, ребят, потому что он все время часто, ну, все время ходил на занятия, mm -hmm. начал занимался в этом в школе, в лицее шахмата и перерос всех, понимаешь, он стал сразу разряд один, выполнил второй, то есть ну, это было в общем, короче, сразу первый... За сколько? А за год? Чего -чего? Быстро или нет? За год, за полгода? Насколько быстро? Он? Да, ну, я вам скажу, ну он за год, он был второразрядником, это точно. Там где-то через два э, перворазрядником, и на третьем году он стал кандидатом мастера. Ну да, ну, да, так достаточно что быстро, достаточно быстро. Да, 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 ну о чем ты говоришь, в 11 лет он уже был когда-то mm. Да, ну и потом так, он перерос у меня всех, и, и кроме как со мной, я вижу, что им не с кем было играть, а он думал, еще елки-палки обидятся, что так. Так я играл с ним. И мы играли ну, практически на равных. Ну, может, чуть-чуть там, у меня был перевес какой-то, но почти мы на равных. А потом как-то приходит его отец. Понимаешь, вот. И, а, а мы играем. А он говорит, ему говорит: о, ты с Владимиром Велисеевичем играешь, да? Ну, он так сказал, говорит, мол, не с кем играть. Тогда он, это самый Вадим, говорит, Владимир Алексеевич, наверное, надо его куда-то в какую-то группу, чтобы он был оброс, так сказать. Я говорю, конечно, но куда? Я говорю, я же не могу с ним все время играть. Mm -hmm. Я же буду просто оби... это самое, mm -hmm. обижу mm -hmm. ребят, что, мол, я буду с ним заниматься, только ребята будут брошены. Mm -hmm. вот. Так он мне принес коробку конфет, бутылку коньяка, шампанского, да еще сто. 100 долларов в кульке. Мальчик из хорошей я, семьи. Знаешь, Это точно, да? Да, да, да. Слышишь, интересно, я почему я вспомнил за 100 долларов? Потому что я их не видел. Знаешь, и повесил кулек. Сейчас взял свои эти, что, подарки, да? да? И повесил его вот, на какую-то ручку двери. Да. А потом мне вдруг подал бы э, этот кулек. Через два дня или через три уже, я не знаю, я беру да. кулек, ну и уже посмотрел он пустой, что, а там сто долларов. Я почему же чуть не потерял эти 100 долларов? Да, да, я, да. Об этом хочу сказать. Ну, короче, он поблагодарил так и стал заниматься уже с Николаевым. Знаешь? ну что я тебе могу сказать? Ну, так, насчет роста. Рост, он, ну, понимаешь, очень быстро, так, да. занимался очень прилежно. Насчет характера. что я тебе могу сказать о характере? Ну, пацан, совсем мал, малый был, 11 лет, 10, 11 лет. Что я могу сказать о характере? Угу. Я в целом... Ты понимаешь, что это нас нет? С Николаевым поговори насчет характера. А он как тоже, тоже, тоже потом... нам скажет свое, свое э, видение. Да, ну, да, потому вы что мы ну, он... ответили на первый, и на второй вопрос. А вот хотел бы на третьем остановиться. А вот такой человек. Давай, по, давай. Напомни по, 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 по вот этим вот его качествам. Он бы мог бы стать президентом ФИДы, хорошим, как вы О! Но ну, вот это я понимаю! Вот это я понимаю. Ты понимаешь, он очень покладистый и. Ну, общедоступный, ну, короче, он притягивает людей, а не отталкивает, понимаешь? Есть же такие люди. Есть, да. Вот, например, я, у меня бабушка была, Мастенька, это мама на мама, так она была необыкновенной. Один, один раз поговорит с человеком, он знает, с ним надо, можно общаться или нет, понимаешь? И вот. Потом она мне говорила, как-то я тоже так общался там с людьми, она как-то, она, ну, она меня воспитывала. Матери не, отца у меня не было с четырех лет. А Мать у по две смены работала на телеграфе. То есть, это Бабушка меня год, воспитывала. Да? Вы говорите сорок а? послевоенные годы, да? После ну, второго да. ну, я понял. Да, но воспитывала меня все время до, до 10 класса пока. Угу. Обшивала меня, она обшила все. Ничего нельзя было купить. Материал какой-то купит, обошт. Я всегда ходил в такой спортивной форме. Бобочка так называлась, тогда курточка такая одного вот, спортивные, спортивные, как да, покрой, брюки mm -hmm. темно-синие, я все любил, понимаешь, и она сильно любила, чтобы я носил красивый тенниски. у меня были такие тенниски, обалдеть, ну, это. Это мне всем завидовали, так, как сейчас помню, у меня была тенниска такая вязаная, оранжевая, понимаешь, и, ну, до такой степени красивая, а когда еще до солнца, так она вообще ослепительная была, mm -hmm. в общем, короче, это аккуратно она, это не только меня, еще сестра двоюродная и брат двоюродный, она на строих, она не работала, понимаешь, потому что ну, отцов не было, ни в них, они одни родные, а я двоюродный. А наши мамы родные, понимаешь? Наши мамы, родные сестры. Вот. И они работали так, дедушка один работал на большевике, а бабушка нас уже обхаживала. Ну, кормила, как могла, голодные были, конечно, mm -hmm. все время. Вот как бы, что ты хочешь, послевоенные годы. Да, да, ну вот такие вот дела. Единственное, что я запоминал, что мой брат и сестра были такие худые, что обалдеть можно, понимаешь? А я никогда не был худым, хотя я все время хотел кушать, так как они, понимаешь? А потом, когда я уже вырос, я говорю, так и так, вот почему? У вас широкая кость надо что угу. такое сказать. Вот у вас широкая кость. То есть, да, ну вот так. К То да, есть такой так... человек президентом был бы хорошим, да, на ваш взгляд? Я думаю, у него все есть для общения с людьми. Понимаешь, mm -hmm. вот, по-моему, все есть. Он, я тебе говорю, да, так к чему? Вот фездинамист. Так вот, бабушка у меня была, ну, необыкновенная И вот она когда э, видела общество, в котором я был, да, и вот ну, приходили ко мне, мы ж, Ой, мы же в шахматы играли, же видела, и это, мы даже играли, знаешь, где, на ступеньках ну, зимой, на ступеньках лестниц. Mm -hmm парадных ты понимаешь здесь, ну, да. дома не пускали но ну, а у нас когда было это самое когда ну, никого не было дома так у нас была куча людей мы и, а бабушка всегда была дома так вот она, она так знаешь смотрела с кем я и как я общаюсь и кто со мной как общается вот и она там тоже как-то вот один был еврейчик вот она говорит вот ты понимаешь, что ты с ним дружи. Вот он, он еврей, но ты, да я не говорю, хорошо, он такой общительный и все. А были такие, понимаешь, вот, вот разряд, и, да, выполнили разряды, надо было собрать эти самые книжки разрядные, чтобы можно было там повысить разряд. Была у нас такая ситуация. А я не хочу тебе давать разряд, я не хочу, чтобы тебе давали разряд. Mm -hmm. вот, такая, вот такие слабые. Да. Так вот она говорила так, что ты... Точно и я говорю. Вот ты, по, ты поговорил с человеком, или ты с кем-то общаешься, те все люди, все положительные, ты понимаешь? Вот и я так, вот я вот так и это самое. Да, и вот я тебе говорю насчет Андрея. Он когда, <coughs> когда с людьми всегда он улыбнется, он никогда, он притягивает к себе людей. Понимаешь, притягивает, он не отталкивает. Поэтому я тебе говорю, что я бы, я бы, я только вот насчет быть этим самым, руководитель Фиде, ну я не знаю, понимаешь, руководитель Фиде, надо, чтобы был сильный характер, uh -huh. понимаешь, вот я не могу тебе сказать, понимаешь, он, ну что сказать, он покладистый человек, понимаешь, uh -huh. понимаешь, покла, а там же надо будет еще и... Не, ну допустим, ну, мы же с ним дружили, но когда как... решающие партии играли... Вот. И были случаи, когда и мне надо было выигрывать, стать межодным мастером, а ему выиграть гроссмейстером. Так он характер проявлял. Там на шахматной доске боролся. Я тебе поэтому хочу сказать. Понимаешь? Я характер его, когда он уже был взрослым, не знаю. Я не общался. Он же уехал. Потом, понимаешь, он же пошел в академию. Заканчивал Киево-Могилянскую. Понимаешь? Потом он вообще уже перешел к Николаеву. Ты понимаешь? Я его как взрослого... Не знаю. Mm -hmm. Просто я тебе говорю, что когда он приезжал сюда со штата, да, и вот мы с ним общались сюда вот в это самое, так я вот видел, как он к, ним, к людям, а люди к нему, понимаешь, вот я видел, что он такой, ну, доброжелательный, такой мягкий. Я не знаю, мне вот эта мягкость всегда мешала говоря меня столько ведущие конструкторы ведущие конструктор я мог быть там кем угодно уже там понимаешь? меня пихали в вот, эти самые начальники а я прежде чем э, стать ведущим конструктором я был еще и портфромом я был на всех совещаниях вот таких директоров инженеров все и я видел что такое началь начальники видел изнутри завод понимаешь так я считал начальники это самое несчастные люди. Ты понимаешь? А все Их... Туда стремятся, да? В начальники. А? Все стремятся да, в да, начальники, да, да, не да знают, да, что, да что, да, что, да что да, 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 да. Боже, а меня тянули туда, боже, за уши. Потому mm -hmm. что я же был, был специалист, который главный инженер, когда-то там трясло киль, не могли, там турбинеция была. И вот, Обратились к зам главного инженера по новой технике. на лисе уже, уже самолет поднимали. Так, а вы, вы были инженер в самолета правильно? Да, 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 да. Я говорю это самое, самолет уже поднимали, ты его трясет. А и, и, рабочий задал вопрос. Говорит, Владимир Иванович, трясет самолет, турбуленция, надо проверить, где стоят там, кницы на киле. На, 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 он, что у меня спрашиваете? Спросите у Максима. Тот прибежал ко мне в это самое. Хорошо, что я там Борька Перов покойный был тоже такой мужик хороший. Он был начальником отдела крыла. Я в фюзеляже работал, он в крыле. Вот. Так мы с ним сразу, короче, нарисовали теорию самолета, это сам расставили по чертежу четко, где стоят, должны стоять турбулентные эти вы, э, знаете, Об этом пообщаемся чуть-чуть позже. Давайте вернемся к четвертому еще вопросу. Мы мягко к нему подошли, да? Что есть вот четвертый. Подожди, пост... подожди секунду. Сейчас три, три, третий, что мы там говорим. Да, будем. третий мы уже ответили очень подробно, очень полно. Четвертый вопрос. Да. Чет... Так, что бы четвертый. вы ему посоветовали на вот этом пути? В плане вот того, что он идет в президенты. А? Я вам бы ему посоветовал жесткости. Жесткости, добавить жесткости, да? Жесткости.